звати Тетяна, духовне ім'я Гакула Тароні Давідосі. Я знаходжусь е, в духовній організації, називається Міжнародне товариство Свідомості Крішни. Уже 20 років ми з своїм чоловіком обрали цей шлях і дуже щасливі на цьому шляху. І зараз ми живемо в Чудовому місці на березі річки з однодумцями. І на цій території просто було повністю все таке, знаєте, запустка була. І зараз ми на цій території побудували ці локелогічні чудесні домики, зробили санаторій, аюрведи і йоги на Орілі. І вже 13 років цей проєкт існує. Новый Майопор как образовательный центр существует уже более 15 лет. И это многонаправленный проект. Здесь есть несколько направлений, которые очень хорошо дополняют друг друга. И осью всего этого проекта является храм. Вот, поэтому основное направление деятельности храма при том, что существует поклонение божествам, существует стандартная программа, это практика бхакти-йоги. При всей вот этой основной программе у нас существует основное направление, это образование. Люди к нам приезжают за образованием. И также у нас проходят самые разные образовательные программы. Дело в том, что наша философия... Не то, что не оторвана от жизни, а она настолько связана с практикой и с формированием определенных ценностей, что нам нужен такой образовательный центр, который будет среди природы, в натуральных условиях, и который будет позволять именно практику определенного образа жизни. Меня зовут Ямини, Давидасин. И мы с семьей живем здесь шесть полных лет. Сейчас седьмой год. Мы приехали с Донецкой области шесть лет назад и остались здесь жить. В моей жизни встретился мудрец. И эта встреча, она была роковая, и я подумала, что моя жизнь, наверное, не зря прошла или идет, потому что эта встреча изменила мою жизнь. И это мудрец, он ⁇ это человек, который живет очень глубокими человеческими ценностями. И вот в его сердце сострадание, любовь, какие-то естественные нужды, то есть какие-то вот очень простые законы нравственности и очень возвышенные. Мне тоже захотелось жить простой жизнью и мыслить так же возвышенно, как этот мудрец. Поэтому, поэтому, я здесь, потому что здесь живут духовные люди, потому что здесь можно жить простой жизнью и мыслить возвышенно, и всегда подпитываться, и быть в потоке. Так мы тут живем, потому что у нас объединена одна духовная идея, и мы э, культивуем в своем сердце эту духовную идею. А духовна ідея це значить доброта, це значить любов, це значить єдність, це значить милосердя, це значить захист цього світу, це значить екологічне життя. Тільки духовні організації вони можуть якось з'єднати людей, тому що людина може об'єднатися тільки на духовній основі. Ніяка інша основа її не об'єднає. Ніяка. А если говорить о постоянном составе, то в образовательном центре это около 15 человек взрослых, ну плюс детки. Если всех детей посчитать, получается больше 20. Для меня самое показательное это то, кто связывает свою жизнь с этим проектом. Мы видим, что здесь прекрасно чувствуют себя молодые семьи, молодые люди, подростки, детки, э семейные пары люди уже в возрасте, у нас, например, два монаха живут, вот мы очень дорожим их обществом. Меня зовут Вриндаван Лила, я живу тут три года с родителями, мы приехали сюда три года назад, и я плету тут гирлянды для божеств, вот. Ну, просто помогаю в, в украшении алтаря, в гирляндах, во всем, что связано там, с алтарной, с пуджей, вот, с поклонением божествам. Иногда прихожу на кухню. Ну, в общем, много, много разных мелких вещей, но мое основное служение это вот все, что связано с цветочными украшениями. Мне нравится тут э, простая жизнь и возвышенное мышление. Это то, что говорил Шивабрахупада. Это наш очарий основатель нашего движения. И это такая совершенная формула жизни на самом деле, когда все очень просто, и при этом отношения между людьми очень ну, как бы теплые и возвышенные. То есть в современной цивилизации наоборот все очень сложно, а отношений нету. И также у нас очень поощряется развитие бизнеса у домохозяев. Семейные люди имеют возможность развивать самые разные направления сельскохозяйственного бизнеса, поскольку мы живем и вокруг нас земля, и у нас есть 150 гектаров земли, то это достаточно естественно, что у нас бизнес связан с заботой о коровах и земледелием. деятельность мы здесь называем служением, мы не называем это работой, потому что в храме определенный уклад жизни. У нас в храме никто не получает зарплату, это жизнь на основе коммуны, поэтому она такая немногочисленная. Наша роль с женой в этом проекте – это администрирование. Мы администраторы. Любому проекту нужно администрирование. То есть это люди, которые встречают, планируют, общаются, рекламируют, что-то организуют. И вот мы выполняем вот эту функцию в данном проекте. И основатель нашего общества Шила Прабхупада обладал удивительным видением положения дел в мире, в обществе. И он очень четко сказал, что необходимо делать сельскохозяйственные общины и выращивать продукты и делать обеспечивать свою жизнь на земле локально. И это очень разумно и это правильно. Вот. И здесь мы реализуем именно это наставление. И у нас торговая марка есть зарегистрированная, которая называется Ахимса. На санскрите Ахимса означает ненасилие. И мы пришли к такому решению, что мы свое экопоселение хотим позиционировать именно под этим брендом. И пусть о нас узнают как экопоселение Ахимса. Люди, которых будет привлекать нас образ жизни, они сразу будут знакомиться с нашей торговой маркой, а люди, которые узнают нашу продукцию, они тут же будут иметь возможность познакомиться с нашим образом жизни, поэтому мы не стали разделять все наши направления, вот, и мы хотим, чтобы люди именно такое представление нас получали, и можно кратко сказать, что экопоселение Ахимса ⁇ это заповедник социальных отношений. Общая площадь земли, которую мы обрабатываем по принципам органического земледелия, 150 гектаров. Сейчас мы находимся на территории ягодника, и здесь мы выращиваем малину. 4 гектара малины, там немного дальше находится 4 гектара красной смородины, и вот... За мной находится 4 гектара клубники. Ягода в день сбора попадает в холодильную камеру, ну, сначала ее моет машина специальная, сушит. Она попадает в холодильную камеру и через сутки она попадает уже в морозильную камеру и по методу шоковой заморозки она замораживается и продается прямо из холодильника. Такой продукт очень ценится и это все наше производство. В нашем проекте мы пользуемся методом органического земледелия. И вот уже много лет к нам приезжают европейские эксперты, которые берут пробы грунта, продукции и дают свои сертификаты. И органическое земледелие для нас – это принципиальный стратегический выбор. Вот всю продукцию, которую выращивает наша команда в проекте, мы делаем по протоколу органического земледелия. Ми вирощуємо на городі все, що ми ймо, всю вегетаріанську їжу. В основному овочі, садок у нас є, де ж фрукти є, ще роки ще мало родять, але овочі кожного року висаджуємо і буряки, і морковку, і гірки, і помідори, і гарбузи, і кабачки, і цукіні і цвітну капусту. І навіть вже е декілька років вирощуємо солодку картоплю. Вона е дуже смачна. М'яту, мелісу, е чебрець, душицю, е календулу, хіноцею. Ну, Багато-багато рослин лікарських вирощуємо. Деякі ростуть у нас тут скрізь е в таких природних умовах. Збираємо просто. Меня зовут Сергей в миру духовное имя Нандабихари и здесь ведический центр и мы пытаемся жить согласно Ведам так как раньше много-много тысяч лет назад люди жили и мы можем прочитать в ведах, что отшельники уходили в лес, и там были фрукты, овощи. В общем, ни в чем они себе не отказывали. Если мы приходим в наш современный лес, там нету ни овощей, ни фруктов. Кто-то когда-то, наверное, это садил. Поэтому у нас возникла идея сделать лесосад, ведический сад, где мы бы приходили и подбирали яблоки, груши, топинамбур бы здесь где-то рос, ну и спаржа, в общем, много чего может само себе расти. У нас есть огороды, отдельно огороды, но вот это мы хотим такой сделать ведический сад, для того, чтобы здесь могли селиться отшельники, которые бы думали о Боге, о Вселенной, и все у них было в достатке. Если вы кушаете яблочко, оставьте огрызок, и возьмите оттуда семечки и засушите. Если вы кушаете сливу или персики, тоже оставьте семечки. И когда вы будете э, гулять в лесу, везде сажайте семечки. А в следующий раз привите их. И куда бы люди ни пошли, везде будут фрукты. Так было раньше. Почему-то люди перестали сажать плодовые деревья и зря. Нужно, вот, нужно везде посадить плодовые деревья, чтобы было изобилие. У нас проходят очень интересные встречи с духовными лидерами нашего движения. И есть очень известная программа, когда приезжают ученики. Бхакти Вигьяна Госвами Махараджа – это имя духовного учителя. Они просто все съезжаются для того, чтобы один раз в году получить такое очень насыщенное, полноценное общение со своим духовным учителем. И вот на такую встречу приезжает до 500 человек, иногда больше. И, и с другим духовным лидером нашего общества, с Ниранжина, с вами подобное мероприятие также проходит у нас. Вот ученики приезжают на встречу с гуру. Вот это одно из направлений вообще наших программ. Помимо этого, есть еще люди, которые очень серьезно интересуются нашим образом жизни, нашими ценностями, и им интересен наш проект как экопоселение. И для таких людей мы вообще делаем двухнедельный курс ознакомительный. Следует сказать, что приехать может абсолютно любой человек, семьей или один, группой. Целые группы могут к нам приехать. И у нас есть сайт, можно набрать новый Майпур, официальный сайт в поисковике, вы сразу попадете на наш сайт, и там есть план мероприятий, открывается табличка, видно даты и курсы. Что такое духовность, можно только окунувшись сюда. Понять, что такое другая культура и другие люди, можно только приехав и ощутить все на своем опыте и получить опыт другой жизни. Поэтому я приглашаю всех, кто хочет что-то новое в своей жизни попробовать, увидеть, пообщаться. Ведь общаясь с другими людьми, мы можем, можем стать лучше. И научиться чему-то. Да, мы очень рады э, всем гостям, которые сюда приезжают. И мне кажется, это такое место, где каждый может найти свое место, <гдесят> где есть, э, где рады. И там от мала до велика, от года до там, 50 лет все, э, мне кажется, найдут какое-то себе тут занятие, применение и ну, могут чувствовать себя тут счастливо. Вот, это, этим это место уникально мы всегда рады бачити тенувальники нашего здорового способа житья для тех людей которых заинтересовал наш проект наверное интересно будет узнать что буквально вот в этом году мы заканчиваем оформление земли для небольшого поселка в рамках нашего проекта там будет около 35 домиков. И кому интересно, можно узнать об этом подробнее. Если кто-то серьезно хочет связать судьбу с проектом Ахимса, работа, жизнь в нашем экопоселении, пожалуйста, обращайтесь, мы расскажем все в деталях и подробностях.